Та й охорони Михайла Хмельницького. Був такий мислитель в 20 столітті на ім'я Гейзінга, який стверджував, що зміст людського існування це гра. Він навіть написав книжку Гомо Люденс Людина, що грає. Був інший, який запевняв, що мета будь-якої діяльності людини в майбутньому карнавал, переодягання. Теж, врешті-решт, гра, його звали Герберт Маркузен. Якщо правильно, що все, чого людина навчається, вона навчається в процесі гри, то пошуки нового способу життя теж мають відбуватися під час гри. І тоді якісь або, на перший погляд, беззмістовні, або знов таки, на перший погляд, невинахідливі мистецькі акції, набувають якогось додаткового сенсу. Їх неможливо зрозуміти, якщо не бути всередині, але якщо їх ініціює людина розумна, можна повірити, що бодай Щось у цьому є. А переконав мене головний герой Нарису, якого представляє Юлія Лазаревська. Він каже: перш ніж змінити щось навколо себе, людина має щось змінити в собі самій. Наприкінці століття Федос Єкль це стає актуальним. Художник запрошує до гри і пропонує: яви себе, здивуй світ, звільни світ пут буття, адже художник, подібний до чаклуна, володіє даром перетворювати реальність. Юрій Косін фотохудожник зі схильністю до чаклунства, періодично запрошує до себе в старовинний ірпінь численних друзів, фотографів, художників, поетів, музикантів. Він влаштовує дивні акції, що інколи нагадують дохристиянські ігрища, чи містерії або інтелектуальні змагання. Перетворити буденний стан душі на святковий, явити себе, відчути дух весни бажають усі учасники їй. Мабуть, саме той дух дитинства, товариськості міститься в незрозумілому предметі, який справді здивував місцевий люд. Все ж знают, Юра Косин – дуже серьезно людина. Я работал в кибернетике, значит, то есть специалист вот, кибернетик, разрабатывал системы и разрабатывал как бы сами процессора и писал программное обеспечение. И в конце у меня была, в общем-то, достойная работа такая. Значит, я работал, мы автоматизируем гибкие производственные системы. Расхватился Чернобыль, я как раз занимался работами, которые, в общем-то, как бы были востребованы в Чернобыле. И меня пригласили туда, в общем-то, поработать. Но оказалось, что создать настоящую систему там невозможно. В силу целого ряда встреч. я начал снимать активно там. I'm hey, going <laughs> Юрій Косін – це дуже гостинна і дуже приятельська людина. І в нього є дар такі організаторські, зокрема ця акція це з його легкої руки. От він об'єднав такий великий гурт людей запросив. І якось я е, медіатором між всіма цими готами і власне, може душою цього товари. Я еще работаю в кибернетике, значит, в какое-то время понял, что я не должен проектировать себе как бы карьеру, а я должен проектировать себе образ жизни. Но когда я столкнулся, как проектировать, то я обратил внимание, что надо, единственный способ спроектировать образ жизни, это меняться внутри себя. И тогда меняется окружение, а не, скажем, что-то взять, построить, изменить, ну вот как бы внешние обстоятельства изменить. Нет, происходит это изнутри. Когда человек меняется, меняется его окружение и меняется образ жизни. Но изначально мы меняемся. Косин очень нужен. Очень нужен. Потому что он постоянно находится в поиске. В поиске того, на что нам не хватает времени, но на что нам постоянно Желание есть, вот порыться поискать, бы. а что с этого всего вылезет? Боже мой, вы не знаете, Косин-то не человек. косин это процесс. Косин, Юрий, это творческий процесс. Я придумал некий генерал, который позволяет, вот есть реальность, есть фотографическая реальность. Когда вы уже, ну вот видите фотографии или в контроль, это женая реальность настоящему. А я придумал еще такой способ, который эту фотографическую реальность еще преобразовывает в какую-то для меня невидимую, незнаемую реальность. И я ее изучаю. И вот это вот, скажем, серия моих фотографий, которые вы видели во французском центре, сейчас я в этом году выставлял в Триере. Значит, в Германии, я эти назвал так, трансгрессия. Это как бы переход границ, нарушение каких-либо законов, грех. Ну, во-первых, это в самой фотографии. Там как бы я перехожу в графику, в живопись, в самой фотографии, но не вмешиваюсь кисточкой. То есть использую всю гамму фотографических процессов, но как бы сразу в одной фотографии. И возникает мир особый. А сама трансгрессия – это не просто слово или какое-то, а это целое направление философии, которое как бы ищет новые обоснования для жизни. И почему? Потому что по разуму, как многие утверждают, мы не смогли построить жизнь настоящую. Вот сколько ни пытались. Казалось бы, так просто договоримся и будем жить по-разному, по-человечески, с добротой, с любовью и так далее. Это не удается. Человек все равно шире. Куда думка не принесусь, вершу нескінченности сидела, Повсюду ми вечный дим. Точнее, мое нескінченне тело. Поскольку я уявляю, что все люди то есть нескінченность, а, то может... Косин, мабуть, быть вин... сам. У меня есть проблема, это сделать фотографии, которые понравились бы маме. И изначально я привожу, она говорит, да, нет, Юра, займись чем-нибудь другим. И я вот много лет, уже вот 10 лет активно работаю. И мама сейчас уже приезжает, она смотрит внимательно. И мне кажется, она говорит, это уже замечательно, это что-то. Достаточно одной фотографии. Юра Козін вічний мандрівник. Завжди в невпинних пошуках межі між буттям та міфом він осягає сутність світу. Здається, саме про нього сказав Поль Валері. Людина це ніщо інше, як спостережний пост, загублений у просторі непоясненого.